Всем привет, ребята, у нас новое видео. Будем снимать туалет-вар. Ой, туалет-вар. А не туалет. Там. Байт. Новая игрушка, проверить, если новая игра. Ладно. Мне, конечно, сейчас обновить надо. Обновление. Сделать. Не то. Обновить. Ну ладно. Как вы видите, она находится в бета-тесте. Она находится в бета-тесте, и мы в нее поиграем. У меня уже есть там спикермен, ТВмен и камерамен. Камерамен изначально. Ладно, мы в нее именно не поиграем, наверное. У меня, кстати, собака спит. Ладно, что-то другое поиграем. Давайте на Xbox Backrooms. Там есть реклама и все остальное. Давайте выключим интернет. Не храпи.